Осенний огонь Хабхала. Осень. Хабхала. Огонь. Хабхала. Костер Хабхала. Это осень наступила и грибами одарила. Весь Хабхал засыпан в листьях, и грибочки тут растут. Огоньки ласкают бревна жаром. Дышат в воздух осени. Бревнышки такие не слабые, видите, какие большие. А, жара, жара, жара. Жара полная. Полная жара там. А на улице прохладно уж. Не месяц. Лето, хотя солнце когда жарит солнце тоже конкретно. Но солнце уже реже, пролетает дождик. Кап, кап, кап. И грибочки после дождичка растут. Тут растут грибочки после дождика. После суши наступила грибная пора. Пора, пора. Корзинки собирать, пора грибная наступила. Целые тучи грибов собирать. Мешочек берете и грибочек в грибочек идете. Правда, опята еще не поспели тут, горные, только маслята сверху. Опята редкие, хотя тут местами были. Знатный хабхальский костерок. Знатный.